Итак, опять у нас Hyundai X35. Так, холодный запуск. То бишь машина на холодную. Заводим. Пробег 101 тысяча. Печечку уберем, сейчас заводим. А теперь пошли посмотрим. Слышно звук? Я даю 10 секунд, чтобы написать в комментариях, что это за звук. Ну чего, слышали? Определили, что за звук? Так вот, это машина моей супруги. И на холодную вот начался вот такой стук. Потом машина прогревается, стук становится тише. Но на горячую, допустим, если едешь в машине, то слышно все равно данное шуршание. Я ей говорю, что съезди на сервис, скажи, что у тебя стучат гидрокомпенсаторы. Что, ну, по идее, когда масло нагревается в двигателе, гидрокомпенсаторы, как бы, они перестают стучать. Бывает, что и не перестают. Вот, она приезжает на сервис и говорит, что у меня, наверное, стучат гидрокомпенсаторы. Блять, на нее смотрят, как на блондинку. И говорят: девушка, какие нахуй гидрокомпенсаторы, блядь? У вас здесь их нет. Я, блядь, ну, если честно, вообще был в шоке, блядь. Она звонит мне, как бы дает трубку мастеру. Я говорю, что, уважаемый, как бы, ну, гидрокомпенсаторы, говорю, стучат. А он мне говорит, что, блядь, вы вот, блядь, интернета насмотритесь, как бы начитаетесь всяких поебений, блядь, и потом, блядь, считаете, что вы мастера там, блядь, невъебенные, блядь. Я говорю, ну так а что это? Блядь, сейчас будем разбираться. Я говорю, вы посмотрите. Я говорю, машина Hyundai AX35, она рестайлинговая. У нее же стоят уже гидрокомпенсаторы. Блять, это не может быть. Вы, короче, все там всякие такие. Ну, что вы думаете? Мастер открывает компьютер свой, аннотацию, там, что они там, какие там, блядь, программы открывают. Блядь, действительно? Блядь, после рестайлинга у них стоят гидрокомпенсаторы, блядь. Я, если честно, блядь, был в шоке, конечно. В шоке от компетенции сервиса. Да и вообще, как бы, блядь, умел бы все делать, разбирался бы досконально в машине, я бы делал все сам. Если честно, даже на сервис бы не обращался. Это, знаете, вот историю расскажу из прошлого, когда мода пошла на диагностику подвески. Ну, там диагностика подвески 200 рублей. Пригоняешь туда машину, они ее загоняют, подвешивают на подъемник. Ну, этот, блядь, хуй, блядь, с отверткой походит, блядь, под днищем. Угу, ну да, блядь, менять надо все, с вас 200 рублей. Вот точно так же, блядь, и здесь получилось. Аккуратней с сервисом. Подписывайтесь на канал, ставьте нравится. До новых встреч.